Есть несколько вариантов его выполнения. И э, оба варианта правильные. Зависит от того, какого роста мой партнер и я. Ну, наиболее эффективный метод – это вытянуть человека на себя, выворачивая его в ногу, то есть затянуть его в сразу, сразу же с ударом. Медленно. Вот и такие. И потом я отхожу и выворачиваю ногу. При необходимости понятно, что это будет. прокидывание. Возможно, это как вас. Значит, более мягкие. Вытянуть ногу, ударить отсюда. Промер. Вариант может быть такой. Подвести ногу. Ударить. Зависит от вашего и его роста, как дистанция. Но, конечно, самое эффективное вот он закончил бить, закончили и выбить. Удар должен быть в Нога должна быть прижата. Либо ученический вариант. Хаджимай.